Как и все силовые структуры, спасатели Петербургской области переведены в режим изоляции сенитин. В круглосуточном дежурстве подразделения области находятся 122 единицы техники и около 400 человек личного состава. В случае осложнения техногенной пожарной опасности на территории области, в резерв в количестве 180 единиц техники и около целью обеспечения безопасности граждан спасатели Петропетровщины призывают всех быть крайне внимательными в местах массового скопления граждан, обнаружив какие-то подозрительные предметы в обязательном порядке, не подходите к ним близко. Немедленно сообщите по телефону 101 спасательную службу и по телефону 102 правительный город. Мы призываем всех, что безопасность со стороны спасателей будет обеспечена но отдельно хотел остановиться на пожарной ситуации, которая сейчас сложилась в области, на складке в области на период майских праздников. Ожидается повышение температур. Люди будут выходить на улицу. Я вас прошу быть крайне осторожными, не допускать, чтобы мелкие такие очаги пожаров, которые вы сами же делаете, как раз стали в большие. Это во-первых. И вот как пример, это пожар в Киевской области. можно площадь пожара там составила около 320 гектаров. Это в зоне отчуждения. Спасатели Киевщины, Житомирщины сделали все, чтобы он не большие масштабы.